Привет! Вы на канале Мисс? Да, Сань. Сегодня мы снимаем вторую часть кукольного сезона. И в нашей серии опять же мама Алинки и сама Алинка. К нам еще приехали гости. София Прекрасная и Эльза. У Эльзы дочка. Сама Эльза не пришла. Еще у нас есть вот такая вот куколка тоже. И она тоже будет купаться. Но пока мы их всех уберем, потому что у нас вот места и так нет. Вот эта куколка, а у нее тоже специальная одежда для купания. Вот, она тоже сядет. И это, кстати, тетя Алинки. Еще к нам пришла Иринка, родная тетушка Алинки. Вот она. Вот это Ирина. Она снималась с нами, когда мы снимали первую часть. Вот они такие. И еще у нас есть вот такая вот куколка Братс. Она тоже пришла покупаться. Их надо всех посадить. Сегодня у нас женский сезон, кукольный сезон. А это самая страшная колдунья. Сегодня мы снимем страшную часть. Ее зовут Малефисента. Это не та, которая ходит с черными волосами. Это другая, которая злая-презлее, чем Малефисента. Еще с нами Белоснежка. К нам пришла самая главная героиня. Это Белоснежка. Вот она у нас такая, в белых туфельках. Она тоже будет... Ну, вряд ли она, конечно, будет купаться в такой красивой одежде. У них вот у всех одежда для купания. Ну ладно, пусть они спят. Мы же все-таки их снимаем. Вот у нас вот таких вот два бассейна. Один белый с водой, второй белый с холодной водой, а тут тепленькая вода. А это бассейн для самых маленьких. Ну что ж, мы поехали. Да. Кстати, мы забыли сказать, что у Алинки маму зовут Юля. Юля. Пока мы всех этих куколок убираем. Да. Мы как будто делаем вид, что они только что приехали. И мы начинаем играть. Да. Да, не такой. Вот тебе, а тебе будет вот эта куколка, а другая пусть спит. Да. Алинка, мы приехали на природу, и сегодня мы будем купаться в 3 бассейнах. Испробуем холодный бассейн, испробуем теплый бассейн и маленький бассейн, в котором будешь купаться ты. Я в него не умещусь. Ну что ж, Алинка, к тебе приехали друзья. Это София Прекрасная. Не может быть! София, привет, моя любимая сестренка. Двоюродная, ты большая, так выросла. Будешь со мной купаться? Да, она тупенькая. Будем с тепленькой купаться? Подожди, я у мамы спрошу. Мама, а к нам еще придут гости? Ой, да полно. Ты вообще можешь надеяться, что у тебя будет много сестер, тетей. Приедут к тебе. У тебя ведь сегодня день рождения, вторая часть твоего дня рождения. И мы тебе подарим такой вот фонарик в походе. Он вот такой вот миньон. Это фонарик, он светит. Вот тебе мы его и подарим. Спасибо, я его положу вон туда. А пока они сидят и думают, к ним пришла злая Малефисента и хочет украсть зеркало и подарок, который подарила Юля, мама Алинки. Подарок. Ха-ха-ха-ха-ха. Сегодня я украду их подарок. Ха-ха-ха-ха-ха. Свет мой, зеркальце, скажи, кто на свете всех милее, кто прекрасней и светлей? Ты красивей, но не думай, что ты самая красивая. На этом свете красивая Алинкина мама, Юля и Белоснежка. Что? Ну, мы еще с вами разберемся.
Я украду их подарок. Отдай. София, София, ты не видела, где мой подарок? Мама, мой подарок исчез. Кто там? София, ты не видела мой подарок? Мой подарок пропал. О, Алинка, не плачь. Алиночка, не плачь, моя доченька. Мы найдем его после того, как покупаемся в бассейне. Думаю, тебе это поднимет настроение. Позови своих Софию и дочку Эльзы. Побыстрей. Эй, побежали играть. Чтобы мне развеселиться, мне надо поиграть. Побежали в бассейн. И... Какой тепленький, класс. Давай, садись к нам. Ой, и правда, какой тепленький, аж ноги вверх поднимаются. София, давай ты разденешься. У тебя такое красивое платьишко, что его даже неохота снимать. То есть охота снять, чтобы ты его не заморала. Или ты будешь в нем ходить? Нет, это надо снять. Ладно, сиди, оно очень красивое. Ну вот, видишь, Алинка, разговаривайте, а я пока позвоню другим гостям. Позову твою маму, брат. Твоя мама по тебе очень соскучилась. София прекрасная, твоя мама Ирина, моя родная сестра, тоже скоро придет. Алинка, ты счастлива? Да, мамочка, я очень счастлива. Я сижу в бассейне, и это мой самый лучший день рождения в мире. Надеюсь, мы в холодном тоже побываем. Побываем? Конечно, побываем. Ну, а пока я пойду звонить. Алло? Алло? Вы придете? У Алинки день рождения, и она хочет, чтобы вы все пришли. Конечно, мы придем, мы уже в дороге, в пути. Хорошо, вы не могли бы поискать по дороге миньона? Это подарок моей Алинке, но его кто-то украл. Надеюсь, это не гадкая Малефисента. Думаю, нет, это не Малефисента, потому что она не в нашем городе. Это, наверное, одно время и радостно, одно время и грустно. Пока. Пока, мы уже едем. Кто-то украл. Да, кто-то украл, Даша возмущается. Очень сильно возмущается, да, Даша? Это... Тук-тук-тук. Хотя, что стучить? Вы на природе. Как у вас тут красиво. Привет, моя доченька София. Мамочка. Привет, мамочка. Кто украл вообще миллиона? Что ты говоришь, Даша? Кто украл миньона? Я сейчас сдам. Это, наверное, не Малефисента, а если она, то мы с радостью заберем у нее, потому что это не ей купили. Это подарок от всех нас. А что у вас тут за бассейн? Мамочка, мамочка, это теплый бассейн, в котором мы купаемся. Со мной, с Иринкой и с братом. О, брат, скоро твоя мама придет. Класс, класс! А это что? Холодный бассейн? Ой, жутко холодно! Юля, зачем ты сделала такой холодный бассейн? Ну, даже не знаю. Может, потому что очень жарко, и когда будет нам совсем жарко, то мы пойдем в холодный бассейн. Отлично придумала, Юля. Кто это? Тук-тук-тук. Это, наверное, пришла брат. Ура, моя мама пришла! Привет! Привет, девочки! Такой. Что ты говоришь, Даша? Кто украл миньона? Надеюсь, это не Малефисента, гадкая Малефисента. Она украла? Ты видела? Нет. Ну, тогда надо будет искать, кто украл. Как у тебя, кстати, дела, Даша? Нормально. Ну, ладно, я пойду знакомиться со всеми. Хотя, что мне с ними знакомиться? Привет, доченька. Привет, мамочка. С днем рождения, Алинка. Спасибо, тетя брат.
Это кто-то Привет, упал на София меня прекрасная. где? Привет, Юля. Я так соскучилась по вам. Муа, муа. Ну что, кого мы дальше будем ждать? И думаю, когда мы будем ждать, мы будем размышлять, кто мог украсть. У меня одна мысль, что это могла быть только Малефисента. Вы правы, девочки. Это могла быть точно Малефисента. Потому что она, знаете, какая гадкая. Ого, к нам пришла вторая тетя. То есть третья тетя Алинки. Привет, Алинка, с днем рождения тебя. Привет, брат. Привет, София. Привет, Юля. Привет, Ирина. Привет, брат. Тетя. Привет, Даша. Упал. Украли миньона? Я думаю, это Малефисента. Говорят, что она приехала в наш город. Да. Ну ладно, садимся. Ну, думаю, все. Давайте, девочки, покупаемся по очереди. Можно буду я первая? Конечно, ты первая. Девочки, я к вам. Только... Ой, как холодно! Ой, я вылезаю, простите, девочки, но мне очень холодно. А теперь можно я попробую? Конечно. Помогите, очень холодно. Ой, такой холод я никогда не слышала и не видела, чтоб такая холодная вода была. Я уж вся вымокла, но хорошо, что у меня купальная одежда. Можно теперь я? Я даже залезть не могу, что-то я слишком удлинилась. Ой, и правда холодно. Ой, теперь я. Ой, и правда холодно. Ой, холодно, вообще не могу. Девочки, а давайте все покушаем. Мам, мы не хотим, мы еще хотим покупаться. Конечно же, купайтесь. А мы покушаем. Можно спросить? Да, мы все хотим очень спросить, для чего тебе этот маленький бассейн? Ой, даже не знаю. Наверное, из того, чтобы мыть руки. Это кто-то укололся. Да, Даша вообще не может успокоиться, потому что вот прям вообще кто украл, не знаю. Девочки, давайте мы переместиться холодный. Мама, так он совсем не холодный. Девочки, а ну-ка, вылезайте. А я хочу попробовать с теплым. Ах, как хорошо быть в теплом бассейне. Дайте-ка я попробую. И правда, теплый бассейн это лучше, чем холодный. Ой, и правда, классный бассейн. Я хочу тут подольше задержаться. Думаю, на недельки 3. Ну что, девочки, а мы с вами прощаемся. Ждите вторую часть. И во второй части мы будем спасать Алинку от того, что Малефисент украл ее зеркало и фонарик. Вы все сами видели. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, скидывайте ссылки в наши видео. И всем пока-пока! А мы, девочки, с вами прощаемся. С днем рождения, Алинка! Пишите комментарии с днем рождения, Алинка. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Пока-пока. Пока. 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 Это Пока. кто-то укол Пока. вообще. Да, кто-то украл. Ну ладно, это мы, надеемся, спасем Малефисенту, то есть Алинку от Малефисенты. Зачем она ее украла, этот фонарик, и зачем она приходила к ним в лагерь? Узнаете во второй части. То есть в третьей части. Да. Мы перепутали. Это кто-то укол вообще. Да, все, пока-пока. Пока.